Что нам может сказать пирсинг брови? Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. С вами Словарь жестов. Пирсинг брови может быть признаком своенравной натуры. Человека, пораженного звездной болезнью и дорожащего всякими пустяками. Но подобный пирсинг также может провозглашать потребность в развитии, продвижении своего имиджа в обществе и в конечном счете обретении положительного внутреннего представления о самом себе. Индивиды, обожающие противоречить по принципу «я против, если ты за», часто прибегают к пирсингу брови. Им, беднягам, неведомо, что подобным образом они отстаивают модель поведения, ориентированную на прогресс и отторжение посредственности, которую они порой защищают с таким ожесточением. Короче говоря, они помимо собственной воли лечат себя от синдрома вечного протеста, спорт, такой французский по своей сути.